Здравствуйте, друзья! Вы на канале Дом и сад, меня зовут Александра Миллер. Спасибо, что смотрите, подписывайтесь на мой канал, ставите лайки и делитесь моими видео в соцсетях. Я очень рада, что моя работа сослужит хорошую службу тем садоводам и огородникам, кто в этом нуждается. Если вы смотрите это видео, значит огурцы на вашей грядке как-то странно себя ведут. Растут вроде хорошо, но почему-то кривые, а некоторые и вовсе крючком. Что бы это значило? Чего не хватает огурцам, если они растут крючком? Или грушей? Или вообще усыхают в талии? Будем вместе разбираться, чего же им не хватает, рассматривая каждый прецедент по форме плода, и определимся, чем же подкормить огурцы, если они растут крючком или в виде еще какой-то странной формы. В летний сезон массового плодоношения огурцов как раз и проявляются все эти огуречные странности. Если вы нерегулярно поливаете и подкармливаете огурцы, то растения недополучают нужные питательные вещества, влагу и начинают страдать. Вместо ровных зелененьких огурцов в пупырышках на огуречных лианах завязываются кривые огурцы-крючки. Деформированные огурцы, страдающие отеком в нижней части плода, там, где крепится цветок, очень напоминающие по форме груши. Есть и такие, у которых изогнулся и пожелтел кончик, будто огурец чего-то не доел, или усохла талия. Посредине огурца образовался узкий участок. Будем разбираться, отчего же огурцы кривые, чего им не хватает и как это исправить. Картина первая. Слишком кривой огурец. Огурец-крючок. Вот так это выглядит на картинке. К счастью, на моей грядке таких нет, поэтому демонстрировать нечего. Чего не хватает этому огурцу? Конечно же, влаги. Судя по его внешнему виду, полив происходит нерегулярно, и огурец не наполняется нужным количеством соков равномерно, из-за чего искривляется. Чем больше радиус искривления, тем с большими перерывами поливают эти огурцы. Или вовсе не поливают. Чтобы огурцы были ровными, надо поливать кусты регулярно, практически каждый день, и к тому же теплой водой, плюс 20, плюс 25 градусов Цельсия. Теперь предметно рассмотрим ситуации, как выглядят огурцы, если не хватает основных макроэлементов для питания и роста – азота, фосфора и калия. Начнем, пожалуй, с азота. Вот как выглядят кривые огурцы, если азота не хватает. Возле стебля толстые, а кончик заостренный и немного крючком. Азот отвечает за зеленость огурца, за толщину стебля и за равномерное наполнение питательными веществами. Если азота мало, листья желтеют, стебли истончаются, огурец возле точки крепления к стеблю толстый, а в точке прикрепления цветка тонкий, с изогнутым кончиком. Как и чем подкормить огурцы, если не хватает азота? Из органики лучшее средство – куриный помет. Ссылку, как подкормить куриным пометом, я оставлю под видео. Если использовать минеральные удобрения, то азотом богаты аммиачная селитра, карбамид и сульфат аммония. Схема минеральной подкормки выглядит так: 30-10-10. На 10 литров теплой воды надо взять 30 грамм аммиачной селитры или карбамида, добавить 10 грамм суперфосфата и 10 грамм сульфата калия. Сульфат калия можно заменить на полстакана древесной золы. Следующий макроэлемент, из-за которого огурцы могут быть нетоварными, это фосфор. Нехватка фосфора вызывает неестественно темно-зеленый цвет плодов, а также желтые усыхающие пятна по всей листовой пластине. Огурцы-то завязываются, но затем завязи отпадают. На усвоение фосфора плохо влияет низкая температура почвы. Корни смыкаются и не могут нормально всасывать питательные растворы. Также плохо фосфор усваивается, если почва имеет высокий pH, выше 7, то есть щелочную реакцию. Из органических удобрений ни одно не поможет, разве что частично исправить ситуацию может неорганическая после обжига огнем древесная зола, 200 грамм на 10 литров воды, но она защелачивает почву. Если вы все время подкармливаете золой, почва становится щелочная. Это довольно частое явление среди огородников, которые любят посадки огурцов. Щелочным почвам необходимо подкисление. Чем подкисляем? Вместо золы для пополнения фосфора в щелочных почвах надо подкармливать огурцы сульфатом калия, а подкислять почвы органикой.
Для щелочных почв лучший выход при недостатке фосфора – это корневая подкормка минеральными удобрениями. Схема минеральной подкормки выглядит так. На 10 литров теплой воды надо взять 10 грамм аммиачной селитры или карбамида, 54 грамма суперфосфата и 10 грамм сульфата калия. Если суперфосфата под рукой нет, его можно заменить монофосфатом в такой же пропорции 54 грамма, но тогда уже сульфат калия вносить не надо, только аммиачную селитру и монофосфат калия. На 10 литров воды возьмите 10 грамм аммиачной селитры и 54 грамма монофосфата калия. Картина третья и, наконец, третий важный макроэлемент, который отвечает за налив огурцов и правильную форму плодов. Это калий. Вот как выглядят кривые огурцы, если калия не хватает. Если у растения нехватка калия, появляется желтая светлая каемка по краю листовой пластины, а далее следует отсыхание листьев, и огурец к низу будто отекает. Для тех, кто сталкивался с патологиями работы сердечно-сосудистой системы человека, картина очень знакома. Почти все как у людей. Отекают ноги, нехватка калия. Чем подкормить огуречные лианы, чтобы исправить такую кривизну? Первое средство – древесная зола. 1 стакан золы на 10 литров воды. Корневая подкормка. 1 литр водного раствора древесной золы на 1 куст огурцов. Но перед этим обильно полейте растения. Если под рукой древесной золы нет, используйте минеральные удобрения. Схема минеральной подкормки выглядит так. На 10 литров воды возьмите 10 грамм аммиачной селитры, 55 грамм суперфосфата и 80 грамм сульфата калия. Такая подкормка неплохо работает и на щелочных почвах, там, где золу применять нецелесообразно. Минеральные удобрения, основные поставщики калия – это монофосфат калия, сульфат калия и калиевая селитра. И, наконец, картина четвертая. Кроме кривых огурцов, на недостаток макроэлементов могут указывать и скручивающиеся листья огуречных лиан. Если, например, не хватает кальция, листья огурца скручиваются лодочкой, немножко вниз, стремясь образовать полусферу. Они чем-то напоминают шапочки грибов. Чем подкормить огурцы в этом случае? На помощь придет кальциевая селитра. Кальция внутри дважды. В ее составе 19% кальция и до 16% азота. И прочность листьям, и питание плодам. Подытожим наши выводы. Так почему же все-таки огурцы бывают кривые? Потому что они осваивают макроэлементы по мере роста и плодоношения. Время от времени какой-то из нужных элементов питания может закончиться в почве, и его надо пополнять. В больших объемах почвы, например, при высадке огурцов в открытом грунте, эти изменения видны не сразу. Корни разрастаются и берут питание из дальних уголков. А вот в малых объемах, в теплицах, недостаток питания виден почти сразу. Начинаются массовые искривления плодов, потемнение, высветление, опадание завязи и прочее, и прочее. Чтобы не заморачиваться с составлением смеси для подкормки огурцов, можете пользоваться так называемыми комплексными удобрениями, или, как я их называю, 3 в 1. Они продаются в садовых магазинах в небольших упаковках, на которых указывается формула НПК, то есть соотношение азота, фосфора и калия. Как в них разобраться? Тут подход простой. Сначала определитесь по тем признакам, что я перечислила, какого же элемента не хватает, а затем приобретите комплексное удобрение, в котором этот элемент представлен в самом большом количестве, и подкормите таким удобрением огурцы. Например, не хватает фосфора. В таком случае подойдет комплексное удобрение с формулой 10-54-10, где 54 – это процентное содержание фосфора, самая большая цифра. Если нужно подкормить калием, подойдет комплексное удобрение с цифрами 3, 11, 38, где 38 – процентное содержание калия, тоже самая большая цифра. Заботьтесь о своих огурчиках, кормите и поите вдоволь, и тем, что огурец любит, и в чем он нуждается. Вы укрепите здоровье огуречного куста, и он сам будет справляться с потенциальными угрозами для собственного здоровья и с кривизной плодов. Если же растение не накормлено, не напоено, если ему холодно, оно будет искривлять плоды и заражаться всевозможными инфекциями. Хорошего урожая!
И пусть огурчики на вашей грядке в открытом грунте или в теплице всегда будут сытыми и ровными. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, делитесь этим видео в соцсетях. Кстати, не забудьте нажать на колокольчик в углу экрана, чтобы вовремя получать уведомления о новых видео.